Украина против Януковича. Всеукраинскую акцию под таким названием начинает оппозиционная партия ⁇ Фронт Змин ⁇ Политики этой силы требуют отменить льготы для депутатов и пересмотреть закон о выборах. Об этом шла речь на всеукраинской внутрипартийной дискуссии, которая прошла в Днепропетровске. Были там и наши корреспонденты. Я голосую против Януковича. Листовки с таким лозунгом скоро появятся во всех регионах Украины под символикой оппозиционной партии «Фронт Змин». По словам Арсения Яценюка, лидера партии, правительство за два года деятельности привело страну к политическому и экономическому краху, что и заставило оппозицию начать акцию «Украина против Януковича». Эта акция имеет на мете, в первую очередь, подолати страх у людей. Ця акція має на меті, щоб людина прийшла і сказала Я проти. Можливо, вона спочатку не піде на мітинг. Можливо, на першому етапі вона не буде проявляти таких якихось більш радикальних дій. Але те, що людина підійде і поставить свій підпис під листівкою, я проти Януковича, оце і є позиція цієї людини. Це означає, що вона не боїться, це означає, що вона відчуває себе достойним громадянином в країні. Палатки фронта ЗМИН будут размещены на центральных площадях всех городов Украины. Поставить подпись под словами «Я голосую против Януковича» сможет любой желающий. Первая листовка нашего региона была подписана главой запорожской организации партии фронт ЗМИН. Оппозиционеры уверены, что таких подписей будут миллионы. Всего лишь за два года правительство и президент привели страну к политической и экономической изоляции. И поэтому мы сегодня начинаем акцию – Украина против Януковича. Мы призываем всех принять участие в этой акции, быть неравнодушными, избавиться от страха. И поэтому я первый сегодня ставлю подпись под листовкой Украина против Януковича. Акция «Украина против Януковича» – это первый шаг, который должны сделать украинцы. Перебороть страх и выразить свое отношение к власти, заявил Арсений Яценюк на всеукраинской внутрипартийной дискуссии в городе Днепропетровск. Лидер оппозиционной партии считает, что это будет первое доказательство того, что люди будут бороться за свои права. Что это не просто политическая борьба двух-трех политиков. Это борьба миллионов украинцев за свое будущее. За Украину, в которой они хотят жить.